Станкевич Николай Владимирович, Воронеж. Две жизни. Печально идут дни мои. Душа свой подвиг совершила, она любила, и в любви небесный пламень истощила. Я два создания в мире знал, мне в двух созданиях мир явился. Одно я пламенно лобзал, другому пламенно молился. Две девы чтит душа моя, по ним тоскует грудь молодая. Одна роскошна, как земля, как небеса, света другая. И мне ль любить, как я любил? Я ль память счастья разрушу, мой друг? Две жизни я отжил и затворил для мира душу. Луна. Подражание французскому. Как бы стыдливая краса серебристым облаком прикрыта, луна взошла на небеса, земля сиянием облита, и дочь, счастливая небес, на светло-яхонтовом лоне, в огнисто-золотой короне течет, золотит и дол, и лес, блестящей свитой окруженно. Скажишь, прекрасная луна, в тончайший облак облеченно, что в небе делаешь одна, скрывая кроткое сияние? Идешь ли ты, как Оссиан, грустить в убежище страдания? О, дочь счастливых неба стран! И там сокрыты красы молодые, несчастье знаемо ли тебе? Но вот в лазурной вышине одета, в ткани золотые катишься по вершинам гор, собой пленяешь снова взор. Теки же доли над нами, и наши взоры восхищай, и нас до утра озаряй твоими кроткими лучами. Раздумья. Скроюсь от света, угасну в тиши. Некому верить горе души, звездам в них чувства или нет, или сокрыто, людям прекрасное в людях убито. Край есть далекий, в далеком краю бедное сердце. Его я люблю. Ноет, тоскует оно за горами. Горы не горе, судьба между нами.